эльфы выступили против нас и потому погибли. Николас, любовь моя, я молюсь о том, чтобы все эти жертвы были не напрасны. Yeah.
Thank you.
Thank you.
плащ смертоносной тени. Теперь войска Сайруса будут цепенеть от страха. Стоит им всего лишь услышать мое имя. Моя цель все ближе, а петля все туже затягивается на шее Сайруса. Какое милое зрелище! Тысячи бездушных марионеток, не знающих ни надежд, ни страхов, безоговорочно подчиняющихся моей воле. Просто слезы на глаза наворачиваются.
проклятие! Сайрус сбежал, воспользовавшись волшебным кольцом. Моим кольцом, между прочим! Клянусь, я его верну, даже если придется отрубить палец, на который оно сейчас надето. Но для этого нужно больше сил. Думаю, 20 костяных драконов хватит. Где бы ты сейчас ни был, Сайрус, знай, на моей стороне драконы. Песок в часах твоей жизни высыпается все быстрее.